Доброе утро. Я с самого утра пошла в аптеку. Уже такой кашель сильный. Надо что-то вот взять от кашля. Сироп, таблетки какие-нибудь. Я, если начинаю кашлять, то сразу ингаляции делаю, потому что всякие сиропы мне не помогают. У нас, кстати, рядом с домом магнит «Моя цена». Они же разные есть. Вот я видела семейный магнит, есть просто какой-то магнит. И цена разная вот в разных магнитах. Я это совсем недавно стала замечать, и потом только узнала о том, что ой, ветер такой задувает. На улице тепло, но ветер, конечно, сильный. Ладно, хоть не холодный. Вот, недавно узнала о том, что, оказывается, разные магниты. Есть, магнит у дома есть еще, вот магнит семейный. У нас, оказывается, магнит «Моя цена». Но он такой у нас небольшой, но там цена действительно дешевле, чем в других магнитах. Я пришла, пью чай с медом, с лимоном, согреваюсь. На улице хоть погода такая теплая, но все равно болеть вообще нельзя, тем более мы сейчас такие подпростывшие все. Болеть вообще не хочется, тем более перед Новым годом. Уже, можно сказать, через неделю Новый год. Настроение новогоднее так и не появилось. Ну вот как-то так. Сеня сегодня пошла в детский сад в очень плохом, опять же, настроении, еще хуже, чем предыдущие дни. Она прям с крыльца уже начала плакать, хныкать. Ну так в группу, в принципе, зашла, да, со слезками, но зашла, хотя бы не убегала. Ну а что поделать? В сад нужно ходить, адаптироваться нужно, иммунитет нужно, чтобы становился более крепким, привыкал ко всему. Дома тоже не насидишься. Мне вот рассказывали, когда там, деток в 5 лет ведут в детский сад, то есть первый раз, так там вообще ребенок в итоге сидит, вроде 5 лет, да, они там, более как-то общаются друг с другом уже, а ребенок сидит такой, как не забитый, но стесняется, постоянно там в уголке сидит один, не общается, то есть вообще не социализированный ребенок, то есть поэтому нужно, конечно, детей именно с раннего возраста, там 2-3 года вести в детский сад, чтобы они привыкали к социуму, привыкали к ребятишкам, играли как-то, чтобы меньше было вот таких вот стеснительных детишек. Поэтому вводим. Каждое утро вот так приходит ко мне обниматься, пока я сижу, пью чай, кофе, что-нибудь такое. Он вот приходит, ложится, ласкается, да, Йосенька? Сейчас вообще ласковым стал котиком, до этого нет, он как-то отстранялся. А сейчас прям ласковый такой, вечно приходит, надо погладить его, почесать. Гуляш готовится, макароны гуляшу. Стою, смотрю, как чистят дороги, потому что не знаю, как идти за Сеней. Мы с ней на санках обратно домой идем. Вот, и позавчера мы прям очень тяжко шли, застревали. И вот я думаю, по какой дороге идти. Ну вот вроде расчищают, можно, наверное, и между домов. Мне вообще вот идти как раз-таки вот так, по диагонали между домов. Потом мимо частного сектора и детский садик. Ну все, едем мы домой. Ребенок ворчит. На санках ей не нравится, на машине, конечно, ей лучше. Потому что снег в лицо не летит, по кочкам не чувствуется. В общем, сидит и ворчит она. Сень, ты ворчунья? Да, говорит, не знаю, слышно было, нет? Говорит, да, мама. На дороге где-то почистили, где-то, конечно, вот сейчас в горочку еще поднимались. И там прям колеи такие. Опять сложно. Квест целый нужно пройти, пока до дома доберемся, если вот так вот не на машине, если на санках. Вот. Так на улице вообще чудесная погода, конечно, чтобы погулять. Не знаю, мы возможно, сейчас погуляем еще немножечко, потом уже домой пойдем, посмотрим. Между домами вот этот дом, он так быстро вырос. Вообще, не знаю, буквально совсем недавно
Он строился, ну вот, как вот этот между домами, он строился. Мы не успели оглянуться, я даже не заметила, как сейчас смотрю, а он уже все готовый, стоит. Возможно, там уже и люди живут. Как быстро все-таки здесь строят дома. Но опять же, как строят дома? Да раньше строили хорошие стены, все хорошо, все качественно. А сейчас лишь бы тяп-ляп. Да, собачка Сенечка там гуляет. Стены тонкие, соседей слышно в одном подъезде по 200 квартир. Ну, не по 200, может, по 100. Не знаю, по 100 или по 200. Вот в этих вот домах по 100 или по 200 квартир в одном подъезде. То есть это в одной лестничной клетке получается поскольку, ну, квартир по 20 где-то так. В общем, так, лишь бы людей заселить, а качества никакого. Какая взрослая, сама саночки везешь? Все? Ну давай. Ветерок, конечно, на улице. Ой, какая взрослая девочка. Маленько все-таки решили минут 10 погулять за домом. Да, шли мы, конечно, вообще ужас, кошмар. Просто такое чувство, как будто бы поле я пропахала на санках. Со стороны, наверное, это очень забавно смотрелось. Но вот именно где каша на дорогах. Так-то нормально, но в пару местах там пришлось, конечно, силы приложить. Ну, такие вот дороги. Ладно, хоть чистят иногда. Было время вообще все занесло и, в принципе, не чистили. Там такие пробки. У нас и так, я говорю, постоянные пробки. А когда дороги не чистят, там вообще ужас, кошмар. Сидим, обнимаемся, смотрим мультики. Я так скучаю по ней, когда она в детском саду. Все-таки я еще не привыкла, что она в детский сад вот так ходит. Если бы она, конечно, с сентября месяца на постоянной основе бы ходила в детский сад, ну, конечно, уже привыкла бы. А так вот то, что она то походит, то нет, тут вообще 1,5 месяца мы снова с ней вдвоем были. И я еще не могу привыкнуть, что вот день без нее, и так вот как-то скучно без нее. Вот, хотя нервы она мне тоже потрепать любит. Вот. Что, другое тебе что-то включить? Что мы сейчас вот время вдвоем проводим. Сейчас включу. Обнимаемся, смотрим мультики вместе, потом поиграем, покушаем, да, доченька? Путё, Ена. Как у нас в детстве было все просто с мультиками. Шли по телевизору там по воскресеньям, я помню, Дисней этот шел, и мы, как говорится, ждали именно вот утра, воскресенье, чтобы посмотреть этот мультик. Ну вот именно когда маленькие были. Сейчас же такое у них разнообразие, так она еще не все смотрит. Она психует, нервничает, если ей что-то не то включить, она начинает психовать. И, ну, так как она еще не разговаривает, там какие-то словечки, да, может говорить, но полноценно она не говорит. И вот пойми, вообще пойми, какой мультик она хочет. Ну, иногда что-то вот понимаем, но иногда она вот что-то говорит на своем вот этом вот непонятном языке. И просто не понимаешь, она начинает психовать, и, естественно, я начинаю психовать уже, потому что я не могу понять, что ей включить. Вот какие дети вообще пошли. Я говорю, у нас не было выбора, и мы смотрели то, что было. А у них сейчас выбора очень много, и они сами не знают, что хотят смотреть.